Природа здесь классная. Это вообще, наверное, самый главный плюс. Это никогда меня здесь не разочаровывает. Даже когда я на пробежке чуть не наступила на змею. Вот прям на этом месте я бежала. Представляете, и отсюда прям вылетает змея, и вот так передо мной ползет. Я чуть на нее не наступила. Но я уже знаю, какие тут змеи. Они не опасные, они такие черные. Они не ядовитые. Они, можно даже сказать, полезные. Они уничтожают всяких вредных животных маленьких.